Каково это знать, что ты чей-то нательный шрам? Сгусток памяти, вызывающий столько драм. Против воли поставленное клеймо или метка. Эпицентр любого взрыва. Один твой взгляд. Расскажи, тебе это льстит? Ты этому рад? По ночам ты спокойно спишь, просыпаешься редко? Расскажи, как она называет тебя? Целует в плечо? Что ты чувствуешь в этот момент? Становится ли горячо? У тебя пробегают мурашки по всей спине. Отвечать не надо. Куда бы ты ни пошел, я тебя ощущаю. Знаю, что все хорошо. Только вот понять не могу, почему ты все снишься мне. Она любит тебя, обвивается, как лоза. И, наверное, говорит про твои глаза, восхваляя их цвет небесный. Но я смеюсь. Не злорадствую, не кляну, не зову беду. Я как мантру повторяю во сне и в бреду. Мы совсем не похожи с ней. И это огромный плюс. Я не жертва отнюдь, и слезы в подушку не лью. В основном держусь. Но все же бывает. Бью. Когда между ребер ей что-то опять саднит, не нуждаюсь ни в чьей любви, и тем более жалости. И стихи сочиняю. Не знаю, наверное, от слабости. Лишь весной случаются рецидивы,